Всем привет, с вами Макс. Ох, как хорошо солнце светит. Как и сегодняшний наш набор Лего. Ну, он, он не совсем Лего, это не фирма Лего, а всего. Это всего лишь набор Супер Я уже собрал, вот так он выглядит. Фирма Бонзи, не знаю. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Сейчас вот, вот сам как, фигурка капитан Америка какая и обещалась в этом наборе вот вот один из и вот этот Капитан Америки или помощника Волкин точно не знаю ну они так вы как, четче сделать ну ну, извините, не могу никак сделать. В этот набор же идет так. И мотоцикл, как вы и увидели. Он состоит из двоих основных деталей. Вот из такой и два колеса. И на нее одеваем мы такую основу. Но мы пока что отложим этот замечательный мотоцикл. Перейдем к к вот этим установкам. Какие обещались еще в этом наборе. Вот, обещался еще такой корабль на каком один из приспешников Капитана Америка стоял, как вы видели. <inyon palika> вот, вот так, как вы видите, здесь это, это выдавливается. Извините мне, нет, нет. Ну вот, проблема решена была. что я... Но ну, вот этих пусть гадали, вот это первая, первая кнопка. И вот еще такая установочка уже идет. Она, она... двигается, вот. Стреляет, я проверял. Если доложить немного усилий. О стал вот. Вот. Ай. И вот э, еще небольшой... Э, ну, как вам сказать, еще идет дополнение к этому набору. Идут... Э, две запасных ру руки, я что вторую не вижу, а вот вот одна запасная рука для респешника капитана Америка, а вторая рука сама запасная для капитана Америки, видите? У -м -м. вот этот вот этот мотоцикл мне очень понравился, также я хотел вам еще описать вот этот Чит Капитана Америки, вот, он сделал очень качественно, это, это вообще бомба, и я еще, кстати, заметил, вот, многие, многие, кто так придирается к словам, вот, вы говорите, вот, у меня есть конструктор Лего, а кто-то, блядь, это не Лего, это и говори название фирмы, не знаю, там, например, Брик. Там Бонзи Чаки, Мы сейчас только что раскрывали. Так, я вам расскажу, что секрет. Вот у меня в подручнике с одного предмета, я точно не помню, написано к, в конце, что э, там вы все придумали ли в таком-то в таком, так, году, такой, там, в таком-то в таком там месте. Так, я запомню, что только что вместе Дания. Ну, я же хотел вам рассказать, почему его называют Лехом. Поскольку это есть фирма Лего, а есть конструктор Лего. Вот эта фирма Лего, она, она придумала вот этот конструктор. И от этой фирмы э, вот, такой, вот такой конструктор получил свое название. И он довольно популярен. Что его, что он буквально... Популярен на 50-60 лет. Точно не помню. Ну, так. На сегодня это все. До новых встреч. Всем пока.